какой дядя вот он бьет. Вот, идите посмотрите. Ну, дядям клювом. Мы когда приехали первый раз, я не пойму. Я хожу кругом. Думаю, террористы какие-то. Ох ты, террорист. Ну, холостяк какой-то. Так бы был бы забот, деток бы кормил, а так вот не нашел себе подругу. И теперь всех беспокоит. Представляете? Достаточно.